тот вечер Марта поняла одну простую вещь. Иногда человека ломает не крик и не скандал. Его ломает фраза, сказанная буднично, как будто речь о погоде. Они жили на 9-м этаже, и окна в гостиной были почти во всю стену. Город внизу мерцал огнями, будто кто-то рассыпал стеклянные бусины по мокрому асфальту. Марта стояла босиком на прохладном полу и держала ладонь на стекле. Вторую ладонь она положила на живот. Он уже не был плоским, уже выдавал ее тайну даже под свободным домашним платьем. За спиной шаги. Тяжелые, уверенные. Как всегда, когда Лоран нервничал, он начинал мерить комнату, будто проверял, выдержит ли дом его раздражения. Он остановился. Сказал тихо, почти спокойно. «Я предупреждал». Марта не обернулась. Ей казалось, если она повернется, то увидит не мужа, а чужого человека. И это будет слишком окончательно. «Что именно ты предупреждал?» Спросила она и сама не узнала свой голос. Он прозвучал сухо, как бумага. Лоран усмехнулся. Не злорадно, а так, будто устал повторять очевидное. «Что мне нужен сын?» «Наследник». Ни разговоры, ни мечты, ни эти твои нежности. «Сын?» — Марта сглотнула. В животе ребенок будто прислушался. Она всегда чувствовала это. Когда в доме становилось напряженно, малыш замирал. «Это наш ребенок», — сказала Марта. «Наш. Не мой и не твой. Наш». Лоран сделал шаг ближе. «Будет девочка», — произнес он и выдержал паузу, словно проверяя, как глубоко можно ранить одним словом. «Ты уйдешь». Марта медленно повернулась. Его лицо было спокойным. Вот это и пугало больше всего. В нем не было вспышки. Не было сиюминутной злости, которую можно списать на усталость. Было решение. «Ты серьезно?» — спросила она. «Ты сейчас правда это говоришь?» «Я говорю это не первый раз». «А я не верила», — прошептала Марта. «Я думала, это твои глупые разговоры. Давление семьи. Твои друзья. Кто угодно». Лоран махнул рукой. «Не ищи оправдания. Ты знала, за кого выходишь». Она знала. Да. Знала его привычку контролировать. Его холодность, когда что-то идет не по его плану. Его вечное слово «надо». Но она не знала, что в какой-то момент он начнет разговаривать о ребенке так, будто это контракт. Марта попыталась говорить мягко, как училась на курсах для будущих мам. «Мы не выбираем. Ты же понимаешь. Это природа». Лоран усмехнулся снова. «Природа пусть оправдывает слабых. Я плачу за все в этом доме. Я обеспечиваю тебя. Я дал тебе жизнь, о которой ты мечтала. И я имею право требовать то, что мне нужно. Я дал тебе жизнь». Эта фраза звучала особенно тяжело. Будто он не любил ее, а купил. Марта почувствовала, как подступает слеза. Но она сжала зубы. Слезы только обрадуют его. Он скажет, что она истеричка, что беременность делает ее неадекватной. Она сказала тихо: «Я не вещь, а я не святой», — отрезал Лоран. «Я хочу конкретного результата». Он развернулся и вышел, резко, но без театра. Дверь закрылась, и все. Без хлопка, без грома. Просто тишина. И в этой тишине Марта внезапно осознала: она одна. Одна с ребенком, который еще ничего не знает о правилах этого дома. Она села на диван и обняла живот обеими руками, будто могла заслонить ребенка от чужих слов. На кухне тикали часы. В ванной капала вода. Обычная жизнь, обычный дом. Но у нее внутри все переменилось. Этой ночью она не уснула. Лежала и слушала, как Лоран дышит в соседней комнате. Он ушел спать туда, когда они начали ссориться чаще. Сказал, что ему нужна тишина. На самом деле ему нужна была дистанция. Ему так было проще. Марта смотрела в потолок и думала, кому она может позвонить. Родителям? Мама давно болела, отец уставал и все больше молчал. Подругам? Подруги говорили бы правильные слова, а потом у них начинались бы свои дела. Она не осуждала их. Просто понимала, что не может повесить на них свой страх.
В 3 часа ночи она написала короткое сообщение своей соседке по лестничной площадке, пожилой женщине по имени Эвелин, которая иногда помогала ей с мелочами. «Если я завтра попрошу у вас помощи, вы сможете?» Ответ пришел через минуту. «Конечно, дорогая. Ты только скажи». Марта закрыла глаза. От этой простой фразы ей стало легче. Чуть-чуть. Прошло еще несколько недель. Лоран делал вид, что ничего не случилось. Он мог быть вежливым, мог положить ей на стол фрукты, мог сказать, как ты себя чувствуешь, будто заботиться. Но внутри Марта слышала его условия. На УЗИ она пошла одна. Лоран сказал, что у него важная встреча. Он всегда говорил так, когда ему было страшно не контролировать. В кабинете было ярко, пахло антисептиком. Врач улыбалась, объясняла, показывала экран. «Сердцебиение отличное», — сказала врач. «Все развивается хорошо». Марта слушала стук сердца и чувствовала, как у нее дрожат руки. «Вы хотите узнать пол?» — спросила врач, не глядя на нее, привычно. Марта замерла. Ей казалось, это вопрос о жизни и смерти. Она сказала «да». Врач улыбнулась. «Девочка». Марта почувствовала, как внутри у нее будто что-то распахнулось. Радость, страх, любовь. Все вместе. Она вышла из кабинета и села на лавочку в коридоре. На коленях лежал конверт с результатами. Розовый. Мелкий знак, но именно он внезапно стал приговором. Она достала телефон. Хотела позвонить Лорану. Хотела сказать как-нибудь аккуратно, мягко, подготовить. И вдруг поняла – нет. Нельзя. Это не она должна просить его принять ребенка. Это он должен быть человеком. В тот день она впервые подумала о слове «уход». Не как о трагедии, а как о варианте. Роды начались на 2 недели раньше срока. Ночью. В квартире было темно, и Марта долго не могла понять, что именно происходит. Сначала тянула поясницу, потом стало сложно дышать ровно. Она тихо позвала Лорана, но из соседней комнаты не было ответа. Она дошла до двери и постучала. «Лоран», — сказала она, стараясь не паниковать. «Пожалуйста». «Мне кажется, начинается». Через минуту он вышел. Сонный, раздраженный. «Ты уверена?» Марта кивнула. «Да». Он посмотрел на нее так, будто она виновата, что роды начались не по расписанию. «Вызови такси», — сказал он. Я позже подъеду». «Позже?» — повторила она, не понимая. «У меня утром встреча. Я не могу всю ночь сидеть в коридоре». Марта стояла и слушала это, как будто это не с ней. В голове было странно пусто. «Хорошо», — сказала она. «Я сама». И тогда она позвонила Эвелин. Эвелин пришла через 5 минут. В халате, с волосами, собранными наспех. Но глаза у нее были ясные, спокойные. «Дыши, дорогая», — сказала она. «Все будет хорошо. Давай, я с тобой». В больнице Марта держалась за руку Эвелин, будто за единственную ниточку. Эвелин говорила с медсестрами, помогала, носила документы, приносила воду. Лоран не приехал. Когда Марта услышала первый крик девочки, она заплакала. Уже не сдерживая. Потому что в этот момент ей стало все равно, что скажет Лоран. Она смотрела на маленькое сморщенное лицо, на крошечные пальцы и чувствовала, как ее сердце становится другим. Твердым. На 3-й день ей принесли документы для заполнения. В графе «Отец» можно было написать имя Лорана. Можно было поставить отчество. Можно было сделать вид, что у ребенка есть семья. Марта взяла ручку и вдруг ясно поняла, если она сейчас напишет его имя, то он получит право приходить и уходить. Требовать и запрещать. Манипулировать. Условиями. Она знала его. Она записала девичью фамилию. И имя для девочки выбрала сама. Элиза. Потом она попросила выписку через задний вход. Не потому, что боялась Лорана, а потому, что не хотела сцены. У нее было старое пальто, чемодан, переноска и конверт с документами. Эвелин помогла ей донести вещи до такси. «Ты уверена?» — спросила Эвелин. Марта посмотрела на переноску. Элиза спала, тихо сопела. «Я не уверена ни в чем», — сказала Марта честно. «Но я уверена в одном.
Я не вернусь туда. Такси тронулось. За окном мелькали огни. И Марта впервые за долгое время почувствовала не страх, а странное облегчение. Как будто она перестала ждать, что кто-то разрешит ей жить. Первые месяцы после переезда Марта почти не помнила. Они не складывались в дни или недели. Это был один длинный, вязкий период, где все повторялось. Ночь, плач, усталость, снова ночь. Иногда ей казалось, что время остановилось, а она застряла в узком коридоре между кроваткой и кухней. Комната, которую она сняла, была маленькой. Одно окно, старый диван, скрипучий шкаф и запах чужой жизни, въевшийся в стены. По утрам солнце било прямо в глаза, и Марта иногда закрывала их, надеясь, что, может быть, проснется в другом месте. Но каждый раз слышала тихое сопение Элизы и понимала – нет. Это теперь ее реальность. Первую ночь Элиза почти не спала. Она вздрагивала, всхлипывала, будто все еще искала знакомый ритм, знакомые звуки. Марта держала ее на руках, ходила по комнате, шептала бессмысленные слова, лишь бы голос был рядом. я здесь», — повторяла она, хотя сама не была уверена, что справится. К утру у нее дрожали руки. Она поставила чайник, но забыла включить. Стояла, глядя в пустоту, пока плач снова не вернул ее в тело. На третий день она вышла на работу. Эвелин настояла. «Ты не герой», — сказала она. «Ты человек. А человеку нужно есть». Работа была ночная. Маленький офисный центр, где днем ходили люди в костюмах, а ночью оставались только следы их обуви и запах кофе. Марта мыла полы, вытирала столы, собирала мусор. Сначала ей казалось, что все смотрят на нее свысока, даже если в здании никого не было. Будто прежняя жизнь стояла рядом и осуждала. Она ловила себя на том, что стесняется собственного отражения в стеклянных дверях. Сутулая, в простой куртке, с убранными волосами. Когда Тео она выбирала платье, обсуждала отпуск, спорила о цвете штор. Теперь она считала часы до утра. Днем она почти не спала. Элиза просыпалась каждые 2-3 часа. Марта кормила ее, меняла пеленки, укладывала, потом сидела рядом, боясь уснуть слишком крепко. Иногда ей казалось, что она исчезает. Что остается только функция – кормить, мыть, работать. Первые деньги она получила через 2 недели. Маленькую сумму, но она держала эти купюры в руках так, будто это было доказательство. Она может. Она купила продукты, дешевые, простые. Хлеб, крупу, молоко. И позволила себе одну маленькую роскошь – теплые носки для Элизы. Вечером она долго смотрела, как дочь спит. Маленькое лицо, слегка приоткрытый рот, ресницы, которые казались слишком длинными для такого крошечного человека. И вдруг Марта заплакала. Тихо, беззвучно. Не от горя. От ответственности. От осознания, что теперь все на ней. Иногда по ночам она ловила себя на том, что прислушивается к шагам в коридоре, будто ждет, что дверь откроется и Лоран войдет. Скажет что-то резкое, привычное. Но дверь не открывалась. И Марта понимала, это не страх. Это привычка. Письмо пришло неожиданно. Она увидела знакомый почерк и сначала не поняла, почему у нее перехватило дыхание. Она положила конверт на стол и долго не решалась открыть. В письме не было ни извинений, ни раскаяния. Только слова о том, что она поторопилась, что нельзя так разрушать семью, что он готов обсудить условия. Условия. Это слово резануло сильнее всего. Он писал так, будто она все еще должна что-то доказывать. Марта перечитала письмо дважды. Потом сложила его аккуратно и положила в ящик. На следующий день достала, разорвала и выбросила. Она не чувствовала триумфа. Только усталость. И странное облегчение. Прошел год. Год, в котором не было красивых фотографий. Не было счастливых моментов, которыми принято делиться. Были ночи с температурой, когда Марта сидела у кроватки и считала дыхание Элизы. Были дни, когда денег хватало ровно до конца недели. Были разговоры с хозяйкой квартиры, которая то ворчала, то неожиданно оставляла суп у двери. Элиза росла спокойной. Слишком спокойной для ребенка.
Она рано научилась смотреть в лицо, будто проверяла, можно ли сейчас плакать или лучше подождать. Марта замечала это и каждый раз чувствовала укол вины. «Ты можешь плакать», — говорила она дочери. «Это нормально». Но Элиза чаще просто молча прижималась к ней. Когда Элизе было 3, Марта впервые заболела так, что не могла встать. Температура, ломота, слабость. Она лежала и смотрела в потолок, а Элиза сидела рядом на полу, играла с кубиками и время от времени спрашивала: «Мам, ты тут?» «Тут», — отвечала Марта. И тогда она поняла, нельзя быть только сильной. Нужно еще и выживать дальше. Она увидела объявление о бесплатных курсах. Парикмахерское дело. Вечером. Она сомневалась. Смеялась сама над собой. Кому я нужна? С ребенком, без денег. Но пошла. Первые занятия давались тяжело. Руки дрожали. Она боялась ошибиться, боялась, что над ней будут смеяться. Но никто не смеялся. Там были такие же женщины. Уставшие. С историями, которые никто не показывал в соцсетях. Она училась стричь, укладывать, слушать. Понимать людей. Иногда клиентка садилась в кресло и начинала говорить. О муже. О боли. О страхе. Марта слушала и вдруг понимала, она не одна. Первую стрижку она сделала бесплатно. Соседке. Та посмотрела в зеркало и сказала: «У тебя руки хорошие». Эта фраза осталась с ней. Потом был второй клиент. Третий. Марта стригла на кухне, убирала волосы веником, смеялась от нервов. Элиза сидела рядом и смотрела, как мама работает. Иногда она говорила: «Мам, ты красивая, когда делаешь прически». Через несколько лет у Марты появилось маленькое помещение. Не салон. Просто комната с зеркалом, креслом и вывеской. Она долго думала над названием. В итоге написала одно слово. Имя – Элиза. Когда она вешала вывеску, руки снова дрожали. Но это было другое дрожание. Не от страха, а от надежды. Именно в этот период в ее жизни появился Даниэль. Он не ворвался. Он просто был. Сначала как клиент. Потом как человек, который помог донести коробки. Потом как тот, кто мог сидеть рядом и молчать. Марта не доверяла сразу. Она все еще помнила, как легко можно потерять опору. Она проверяла его. Смотрела, как он реагирует на усталость, на слезы Элизы, на ее молчание. Он не требовал. Не давил. Не обещал. Однажды Элиза спросила: «Ты нас не бросишь?» Даниэль не стал уверять. Он просто сказал: «Я здесь сейчас. И мне важно быть». И этого оказалось достаточно. Жизнь не стала сказкой. Но она стала настоящей. С заботой. С теплом. С возможностью дышать. Марта иногда думала, если бы тогда, много лет назад, она осталась, выдержала, согласилась. Она останавливала себя. Потому что знала, если бы она осталась, этой жизни не было бы. И именно тогда, когда она наконец позволила себе верить, прошлое снова напомнило о себе. Июнь выдался теплым, почти ленивым. В такие дни кажется, что ничего плохого случиться не может. Марта шла по школьной аллее и ловила себя на редком для нее ощущении спокойствия. Ни радости, ни эйфории. Просто ровном дыхании, без внутреннего напряжения. Элиза шагала рядом, перепрыгивая через плитки, считая их вслух. На ней была легкая куртка, рюкзак чуть великоват для ее плеч, и эта нелепая панамка, которую Марта все никак не могла уговорить снять. Элиза щебетала о предстоящем празднике, о том, кто будет читать стихи, кто забудет слова, кто смешно упадет со сцены. «Мам, а ты будешь сидеть в первом ряду?» — спросила она. «Конечно», — ответила Марта. «Я же должна видеть, как ты самая смелая». Элиза довольно улыбнулась. Во дворе школы было шумно. Родители переговаривались, дети бегали, кто-то ел мороженое, кто-то плакал из-за мелочи. Обычная жизнь. Та самая, ради которой Марта когда-то ушла. Она села на скамейку, положила рядом сумку и смотрела, как Элиза убегает к подружкам. В этот момент она подумала, что жизнь, оказывается, может быть не борьбой, а просто дорогой. С поворотами, но без постоянного страха.
Она повернула голову, и все внутри резко жалось. Мужчина стоял в нескольких шагах. Не близко, но и не случайно. Он не шел мимо, не разговаривал с кем-то. Он стоял и смотрел. Прямо на нее. Марта узнала его сразу. Не по чертам лица, они изменились. По ощущению. Потому как внутри вдруг стало холодно, будто кто-то открыл окно в прошлое. Лоран, он постарел. Волосы поредели, плечи опустились, взгляд стал тяжелым. Но осанка осталась той же, уверенной, привыкшей, что его слушают. Их взгляды встретились. Марта встала. Сердце билось ровно, но слишком громко. Она вдруг ясно поняла, этот момент она представляла много раз. В голове. В страхах. И сейчас он случился. Лоран сделал шаг вперед. «Марта», — сказал он, будто проверяя, можно ли еще произнести ее имя. «Что ты здесь делаешь?» — спросила она без приветствия. Он огляделся, словно искал поддержки у окружающего мира. Я давно тебя искал». «Нашел», — сказала она. «Зачем?» Лоран посмотрел в сторону площадки. Туда, где Элиза смеялась, размахивая руками. Он смотрел слишком внимательно. И Марта сразу поняла, он видит. Она почувствовала, как внутри поднимается злость. Тихая, плотная. Та, что не кричит, а защищает. «Это она?» — спросил он хрипло. «Это моя дочь». Он сглотнул. «Она очень похожа». «Да», — сказала Марта. «На меня». Лоран усмехнулся, но улыбка не получилась. «Ты всегда умела», — начал он и осекся. «Я не за этим пришел. Я хотел поговорить. Здесь не место для разговоров», — сказала Марта. «Тогда где?» Он сделал еще шаг. Марта тоже шагнула, так, чтобы между ним и Элизой было расстояние. Она не повышала голос. Но в ее позе было что-то окончательное. «Говори здесь», — сказала она. «Или не говори вовсе». Лоран вздохнул. Его уверенность треснула. «Я был неправ», — сказал он. «Я понимаю это теперь». Марта смотрела на него и думала, сколько лет нужно, чтобы понять простые вещи. «И что?» — спросила она. «Это все?» «Нет», — быстро сказал он. «Я хочу быть рядом. Я хочу участвовать. Я хочу знать ее». «Ты не хотел знать ее тогда», — сказала Марта. «Тогда я был другим. Тогда ты был собой». Лоран помолчал. Потом сказал тихо: «Я остался один». Эта фраза прозвучала как попытка вызвать жалость. Но Марта не почувствовала ее. Она вспомнила холодные ночи, дешевые лекарства, бессонницу, страх. И поняла, что одиночество — не оправдание. «Мне жаль», — сказала она честно. «Но это не моя проблема. Она моя дочь», — сказал он упрямо. «Нет», — Марта покачала головой. «Биология не равно отец». Лоран хотел что-то сказать, но в этот момент раздался знакомый голос. «Марта?» Она обернулась. Даниэль шел к ним, держа пакет с печеньем. Он улыбался, потому что не знал, что происходит. «Папа!» — крикнула Элиза и побежала к нему. Даниэль подхватил ее, рассмеялся, что-то сказал ей на ухо. Элиза засмеялась еще громче. Лоран побледнел. Он смотрел, как его дочь. Да, он уже называл ее так в голове, обнимает другого мужчину. Как доверчиво прижимается к нему. «Кто это?» — спросил он тихо. Марта взяла Даниэля под руку. «Это ее папа», — сказала она спокойно. Лоран резко вдохнул. «Ты позволила?» «Я ничего не позволяла», — ответила Марта. «Это не про разрешение. Это про выбор». Даниэль понял, что происходит. Он не вмешивался, но был рядом. Его спокойствие действовало лучше любых слов. Элиза посмотрела на Лорана. В ее взгляде не было узнавания. Только любопытство. «Мам, а это кто?» — спросила она. Марта опустилась на корточки рядом с ней. «Это человек из моей прошлой жизни», — сказала она. «Нам не обязательно сейчас с ним разговаривать». Элиза кивнула. Потом неожиданно сказала: «Он грустный». Лоран дернулся, будто его ударили. «Я», — начал он. «Пойдем», — мягко сказала Марта, поднимаясь. «Нам пора». Она развернулась и пошла, не оборачиваясь. Даниэль шел рядом. Элиза держала их обоих за руки. Позади осталась скамейка.
И человек, который слишком поздно понял цену своих слов. Вечером Марта долго не могла уснуть. Она лежала и смотрела в потолок, прокручивая встречу снова и снова. Не из сожаления, из тревоги. «Он не просто так появился», — сказала она Даниэлю. «Он не из тех, кто отпускает». «Я знаю», — ответил он. «Но теперь ты не одна». На следующий день ей позвонили. Женский голос, официальный, вежливый. «Марта? Мы звоним по поводу заявления о восстановлении отцовства». Марта закрыла глаза. Значит, все только начинается. В последующие недели Лоран пытался действовать аккуратно. Через юристов. Через письма. Через формулировки о правах и обязанностях. Он не писал о чувствах. Он писал о статусе. Марта читала эти бумаги и чувствовала, как внутри снова поднимается напряжение. Но теперь оно было другим. Она знала, ради чего стоит держаться. Она начала готовиться. Собрала документы. Нашла адвоката. Говорила с Элизой. Не сразу. Не резко. Постепенно. Элиза слушала внимательно. «Он хочет меня забрать?» — спросила она однажды. «Нет», — сказала Марта. «И никто не имеет права забирать тебя без твоего желания». «Я не хочу», — сказала Элиза просто. Марта обняла ее. И этого достаточно. Но внутри Марта понимала, впереди будет борьба. Не громкая, не скандальная, бумажная, утомительная. Та, что выматывает сильнее всего. Она смотрела на спящую Элизу и думала: «Я не уйду. Я не отступлю. Я уже однажды выбрала. И этот выбор я буду защищать до конца». Прошлое нашло дорогу. Но теперь Марта знала, оно больше не хозяин ее жизни. После того звонка жизнь снова стала похожа на тонкий лед. Вроде все как прежде: школа, работа, ужины, разговоры перед сном. Но Марта чувствовала, под поверхностью что-то движется. Не угроза, а давление. Как будто прошлое не кричит, а методично стучит, проверяя, где слабое место. Адвокат, женщина по имени Сабина, оказалась спокойной и прямой. Она не обещала чудес и не говорила громких слов. Она просто слушала. «Самое важное здесь не он и не вы», — сказала Сабина, перелистывая документы. «Самое важное — ребенок. И суд это понимает. Но вам придется быть готовой. Он будет давить. Не эмоциями, статусом. Он всегда так делал», — ответила Марта. «Давил не криком. Условиями». Сабина кивнула. «Тогда вы знаете, с кем имеете дело». Марта вышла из офиса и долго стояла на улице. Машины проезжали мимо, люди спешили по своим делам, и никому не было дела до ее внутренней войны. И в этом было что-то успокаивающее. Мир не рушился. Он просто шел дальше. Дома Элиза делала уроки. Она сидела за столом, высунув кончик языка от сосредоточенности. Марта смотрела на нее и думала, как быстро дети чувствуют изменения. Элиза стала тише, внимательнее. Слишком часто смотрела на маму, будто проверяла, все ли в порядке. «Мам», — сказала она однажды вечером, — «если он снова придет, ты расстроишься?» Марта присела рядом. «Я могу расстроиться», — сказала она честно. «Но это не значит, что что-то плохое случится». Элиза подумала. «Я не хочу к нему», — сказала она. «Я не знаю его. Он для меня как чужой». Марта кивнула. «И ты имеешь право так чувствовать». «А он может заставить?» — спросила Элиза тихо. Вот этот вопрос был самым трудным. «Нет», — сказала Марта уверенно. «Никто не может заставить тебя любить или принимать кого-то. Даже взрослые». Элиза прижалась к ней. «Тогда хорошо». Марта обняла дочь и вдруг ясно поняла, все, что она делает, не про прошлое. Это про то, чтобы Элиза росла без страха перед чужими решениями. Лоран появился у школы через неделю. Он стоял у ворот, будто случайно. В хорошем пальто, аккуратный, собранный. Человек, который привык выглядеть достойно. Марта увидела его сразу. Сердце сжалось, но она не остановилась. «Нам не о чем говорить здесь», — сказала она, подойдя. «Я просто хочу видеть ее», — ответил он. «Ты не можешь запретить мне стоять.
«Я могу защитить ребенка», — сказала Марта. «И я это делаю». Лоран усмехнулся. «Ты все еще думаешь, что можешь решать одна?» «Я не одна», — спокойно ответила она. И Лиза вышла из школы и увидела их. Она остановилась. Посмотрела на Лорана, потом на маму. «Это он?» — спросила она тихо. Марта кивнула. И Лиза сделала шаг вперед. «Не к нему. К Марте. Я не хочу», — сказала она четко. «Пожалуйста, не подходите». Лоран растерялся. Он явно ожидал другого. Слез. Растерянности. Детского любопытства. Но перед ним стояла девочка, которая уже знала цену словам. «Я твой отец», — сказал он, будто это должно было все изменить. И Лиза посмотрела на него долго. Потом сказала: «Отец — это тот, кто со мной, когда мне страшно. Вы со мной не были». Лоран побледнел. Он хотел что-то сказать, но слова не шли. Марта взяла дочь за руку. «Мы уходим», — сказала она. В суде все было иначе. Холодно. Официально. Без эмоций. Бумаги, формулировки, факты. Лоран говорил о раскаянии, о понимании, о втором шансе. Он говорил красиво. Он умел. Но когда судья спросил о его участии в жизни ребенка за прошедшие годы, зал стал тихим. «Я не был готов тогда», — сказал Лоран. «А сейчас готовы?» — спросила судья. «Сейчас, да». Сабина поднялась. «Готовность — это не слова. Это действие», — сказала она. И ребенок уже живет в стабильной среде, где есть забота, безопасность и эмоциональная связь. Нарушать это ради амбиций взрослого человека значит ставить под угрозу психическое благополучие ребенка. Марта сидела и сжимала руки. Она не смотрела на Лорана. Она смотрела в одну точку и дышала. И Лизу пригласили поговорить отдельно. Марта боялась этого момента больше всего. Но когда дочь вышла из кабинета, она выглядела спокойной. «Все хорошо», — сказала она. «Я сказала правду. Решение вынесли не сразу. Эти недели ожидания были самыми тяжелыми. Но однажды Сабина позвонила и сказала: суд встал на сторону интересов ребенка. Принудительного общения не будет». Марта не сразу поняла смысл слов. А потом села прямо на пол в прихожей и расплакалась. Негромко. Некрасиво. Просто потому, что напряжение наконец отпустило. Вечером они сидели втроем на кухне. И Лиза рисовала, Даниэль мыл посуду, Марта смотрела на них и чувствовала странную тишину внутри. Не пустоту, а покой. «Мам», — сказала Элиза, не отрываясь от рисунка, — «а ты жалеешь?» «О чем?» — спросила Марта. «Что тогда ушла?» Марта подошла, присела рядом. «Нет», — сказала она. «Я благодарна себе за это». «Почему?» «Потому что если бы я не ушла, у нас не было бы этой жизни». И Лиза подумала. «Тогда я тоже благодарна», — сказала она и улыбнулась. Прошло время. Лоран больше не появлялся. Иногда Марта ловила себя на мысли, что ждет этого. Но потом понимала, ожидание ушло вместе со страхом. Она больше не жила, оглядываясь. Иногда она стояла у окна, уже в другом доме, и смотрела, как Элиза смеется во дворе. И думала, любовь не требует условий. Любовь не проверяет на соответствие. Любовь остается. И если кто-то сейчас читает эту историю и стоит перед выбором, который кажется невозможным, знайте, уход иногда не слабость, а единственный способ сохранить себя и тех, кого вы любите. Если эта история откликнулась вам, пожалуйста, подпишитесь, чтобы не пропустить новые истории, и перешлите ее тем, кому она может быть особенно нужна. Иногда одно прочитанное вовремя слово меняет больше, чем кажется.